Далі доповідь будуть ілюструвати фотодокументи Центрального державного архіву України, але зараз ви бачите документи, які зробив німецький фотокореспондент, який зафіксував Київ та Лавру 30 березня 1918 року. Фото, що ви бачили і бачите будете зараз, берлінського фотографа Вальтера Гірке, знаходиться переважна більшість їх в Лондонському імперському військовому музеї Imperial War Museum. Отже, а далі підуть фотодокументи Центрального державного архіву. Кінофотодокументів України. Це все ще фотодокументи перебування німців у Києві. Тепер у 128-му фонді Центрального державного історичного архіву України зберігається справа Духовного собору Києво-Печерської лаври про надання в тимчасове користування Кауфманському госпіталю Російського товариства Червоного Хреста Лаврських лікарень, яка була розпочата 11 липня, тобто під час перебування німців у Києві 1918 року. Документи канцелярії митрополита та розпорядження Духовного собору Києво-Печерської лаври надали можливість ввести в науковий обіг нові історичні факти щодо взаємин між Києво-Печерською лаврою та Кауфманським госпіталем у 1918 році. Справа має безпосереднє відношення до діяльності митрополита Антонія Храповицького, який 30 травня 1918 року був обраний Київським єпархіальними зборами митрополитом Київським і Галицьким, наказом Патріарха Святого Синоду від 4 червня 1918 року Антоній Храповицький був офіційно призначений митрополитом Київським і Галицьким, отже став священно-архімандритом Києво-Печерської лаври. 5 червня, зараз знову йдуть фотодокументи німецького фотографа, і ви бачите повз фотографії написи німецькою мовою. 5 червня, але я буду все-таки показувати, хоча це 30 березня, але доповідь буду супроводжувати, адже це 18 рік. 5 червня 18 року у Києві митрополита Антонія урочисто зустрічали численні депутації православних киян та священнослужителів. Під час інтронізації, яка проходила у Кафедральному Софійському соборі, митрополит Антоній закликав до любові та терпимості один до одного. Цього ж дня митрополит Антоній Храповицький прибув у Києво-Печерську лавру. Зі сторони гетьмана Павла Скоропадського взаємини між Антонієм Храповицьким змінювались від майже ворожих до стриманих, іноді піднесених. Посада очільника Київської єпархії дісталася владиці Антонію після резонансної події, вбивства його попередника, митрополита Київського і Галицького Володимира Бойко-Ялицького, причини якої і досі є достовірно не з'ясовані. Митрополит Антоній, приступивши до своїх керівних обов'язків, також намагався розібратись в обставинах смерті митрополита Володимира. І за його резолюцією з 5 липня 18 року відомо, що він закликав священників прийняти участь у роботі Всеукраїнського церковного собору, присвяченому також цій події. Митрополит Антоній Храповицький, незважаючи на складне становище України, намагався втілити у життя заклик, який він озвучив у день інтронізації. Все це фотографії 18-го року Києво-Печерської лаври. В діях України зберігся цікавий документ. Це прохання від 11 липня 1918 року начальника Кауфманського госпіталю Російського товариства Червоного Хреста. Чому я його хочу проголосити? Вирішити це питання міг сам гетьман, але він,
як то кажуть, з теми зійшов і залишив це на розсуд між головним лікарем і митрополитом Антонієм. Отже, у вище зазначеному документі пишеться, що его высокопреосвященству, киевскому митрополиту Антонию прошение во исполнение воли вашего высокопреосвященства, в дополнение к устному ходатайству, изложенному от 10 июля, мною совместно с начальником штаба ясновельможного пана Гетьмана всея Украины представляю настоящее ходатайство в письменной форме на ваше благовоззрение. Ходатайствую о предоставлении зданий больницы в Киево-Печерской лавры для временного помещения в нем заведуемого мною 6-го Кауфманского госпиталя Российского общества Красного Креста, предназначенное украинским правительством для временного обслуживания наиболее тяжелых хирургических больных и раненых украинской армии и главным образом для хирургического и ортопедического долечивания инвалидов из числа военнопленных, возвращающихся на Украину, количество которых очень огромно. И для предотвращения бедствия, могущего возникнуть от несвоевременной помощи, им требуется срочное и совершенное исключительное мероприятие. До сих пор заведуемый мною госпиталь помещался в здании реального училища Киевской лютеранской общины, то есть в лютеранской общине по Лютеранской улице, дом 20. Ныне германское командование потребовало срочного освобождения здания, и таким образом госпиталь, а вместе с тем и находящиеся в нем на излечении инвалиды, жертвы войны, из коих многим уже произведены сложные операции, требующие совершенно специального долечивания, оказались в критическом положении. Такое безвыходное положение дел связано с непременной необходимостью сохранить госпиталь и обеспечить этим возможное восстановление трудоспособности искалеченным инвалидам, что составляет специальное назначение госпиталя и служит причиной вышестоящего ходатайства, возбужденного с ведома и разрешения ясновельможного пана Гетьмана, и что было засвидетельствовано вчера начальником его штаба. Обязуюсь доложить, что заведуемый мною госпиталь должен опекать не менее 200 больных, что требует соответственно и количество обслуживающего персонала. 5 врачей, 16 сестер милосердия, 5 лиц административно-хозяйственного персонала и 60 санитаров. Смею думать, что временное помещение в лавре 6-го Кауфманского госпиталя призвано к исполнению великой задачи попечения о возврате трудоспособности, внесет лепту и вашу Киево-Печерской лавры в перечень добрых дел. Начальник госпиталя Томашевский. Перед митрополитом Антонием с ведома гетмана Павла Скоропадского была поставлена нелегкая задача. Отказать нельзя, а выполнить тоже невозможно. Ведь на территории Киево-Печерской лавры с самого начала Первой мировой войны, вот как вы видите сейчас, по плану, план перед вами нижней территории лавры, на гостином дворе уже в первые же дни практически Первой мировой войны находился лазарет и терапевтическое отделение в помещениях лаврских Киевского военного госпиталя. И там с 14 года по предложению митрополита Киевского и Галицкого Флавиана были отведены превосходно оборудованный лазарет на 100 кроватей с содержанием от лавры в странноприимной больнице. Один из корпусов лучших в лавре также был преобразован, вот перед вами список этих зданий, преобразован в лазарет на 100 кроватей. Другой отведен для помещений выздоравливающих, слабосильных воинов. Третий корпус для телеграфный парк и мастерскую. До 900 человек там помещалось. Четвертый корпус под военной надобности. В 2015 году там были созданы еще дополнительные помещения.
и даже помещение дезактивации, чтобы уничтожать Бог, потому что многие возвращенные оттуда были заражены, и это разносило тиф. Заведующий Лавским терапевтическим отделением военного госпиталя, надворный советник Соколов сообщал уже в 2016 году, что в Лавре размещалось 2500 выздоравливающих воинов вот на этой территории. Итак, территория на 2018 год, все помещения были заняты Киевским военным госпиталем. Там находились раненые. И вот этих раненых нужно было просто выселить митрополиту Антонию, чтобы освободить помещение для Кауфманского госпиталя. Сделать, конечно, он сам это не решался. И вот здесь началась длинная переписка между, то есть вот перед вами все эти здания, которые были отведены под госпиталь. Поэтому 2500 человек здесь и могло размещаться. Более того, за пределами Лавры, за стеной дальних пещер, тоже построили и вдоль, вы видите барак, вдоль крепостной стены вот идет крыша барака. К сожалению, я не могу показать, вот видны бойницы крепостной и вот барак. Тут был и барак моечный, и в бараках тоже размещались выздоравливающие и раненые воины. Вот они видны за пределами Лавры, вот так выглядели, это в моечную идут как раз воины. И за территорией Лавры, так как не помещались все в зданиях, на летний период времени был разбит летний лагерь для выздоравливающих больных. Вот они перед вами. То есть территория Лавры тогда была превращена в период Первой мировой войны в огромный филиал терапевтического отделения Киевского военного госпиталя. И тут в переписке из архивных ваших документов становится известно, что Антоний сам не хотел брать, и администрация Лавры, наместник Лавры, вот так выбрасывать людей на улицу. И они просили, пожалуйста, договоритесь, чтобы переместить вот это Киевское терапевтическое отделение военного госпиталя хотя бы в одно какое-то помещение, потому что нам тоже нужны для размещения пасторской школы здания, там хотя бы одно оставьте нам. Ну, я буду сокращать, уже не буду цитировать. Дело в том, что Антоний пишет письмо и просит, казалось бы, элементарные вещи, что здания все эти он предоставляет Кауфманскому госпиталю, шановному пану Гетману Скоропадскому, который опекал этот госпиталь, бесплатно на протяжении, и будут они переданы на 6 месяцев. Для надзора за зданием он просит оставить всего лишь одного из лавской братьи. Вся необходимая обстановка зданий должна быть от госпиталя. Такое было условие Антония, казалось бы, не слишком сложное. Вода и электрическая энергия для освещения этих помещений будет отпускаться от Лавры, но за плату. Причем, так как нормальный отпуск того и другого, и тепла, и воды, будет зависеть от наличия нефти, добывание которой сопряжено было в тот период с большими трудностями для Лавры, просили содействия, то есть чтобы Гетман подключил свое участие к этому. И обращались поэтому к Томашевскому с этим вопросом. Со стороны же госпиталя должно быть оказано содействие, просьба такая, выселить, освободить эти здания страноприимницы и разместить остаток раненых в каком-то помещении выделенном. Ну, переписка очень длинно продолжалась, но в конце концов происходит эпохальное такое событие для того времени, для 18 года. 30 июля 1918 года Борисом Донским, эсером, был совершен террористический акт на командующего немецкой группой армий Киев, генерал-фельдмаршала Германа фон Эйхарна, вот он перед вами, командующий армией, и его адъютанта. На место покушения в Киеве, это произошло
прибыл сам пан гетман Скоропадский. И в его присутствии генерал-фельдмаршал, который был в сознании, привезли в ближайшую клинику. И как назло этой клиникой оказался Кауфманский госпиталь. Кауфманский госпиталь находился на Лютеранской улице, то есть это была ближайшая клиника. Врачи выражали надежду, что, невзирая на тяжкие ранения, жизни генерал-фельдмаршала не угрожает опасность. Адъютант фельдмаршала фон Дресслер умер в этот же день, 30 июля. Из воспоминаний гетмана Павла Скоропадского. Бедного Эйхерна отвезли в клинику профессора Томашевского, то есть Кауфманский госпиталь. Он еще мучился, и немного, он еще помучился немного. И на следующий день вечером, то есть 31 числа, именно в тот момент, когда я пришел его навестить, умер. Все киевские газеты 31 числа все киевские газеты вышли с устрашающими заголовками, сообщавшими об убийстве командующего германскими войсками на Украине. В архиве сохранился документ от 30 июля, то есть это еще только умер не фельдмаршал, а его адъютант. Уже тогда Томашевский написал письмо, и уже совершенно другой тон письма. Если до этого переписка была «Пан гетьман вельми шановный приказал, вы должны». Здесь, я зачитаю, извините. «Ваше высокопреподобие, глубокочтимый батюшка, отец наместник, обращаюсь к вам всепокорнейшей просьбой сделать распоряжение о немедленном освобождении помещений Лавских больниц, так как налицо поставили нам категорическое требование уйти из занимаемое нами помещение на этой неделе. Усердно прошу вас сделать все возможное для скорейшей возможности нашего переезда. Причем мы со своей стороны примем временную заботу и попечение о ваших больных, если бы вы испытывали затруднения к немедленному переходу и в другое помещение. В среду я приеду для окончательного приема помещений и детальных указаний с вашей стороны. Смею уведомить, что со своей стороны мы сделаем все возможное для того, чтобы быть полезными вам и тому идейному делу, которому вы призваны служить. Разумеется, ведь госпиталь помещался в здании реального училища Киевской лютеранской общины по Лютеранской улице номер 2. И германское командование поэтому и требовало срочного освобождения этого здания. И генерал-фельдмаршала отпевали фон Эйхерна непосредственно рядом с этим помещением в лютеранской кирхе Киева, которая сохранилась. И там присутствовал и сам митрополит Антоний Храповицкий. Я буду сокращать, но хочу вам сказать, как только Антоний Храповицкий согласился, что да, пожалуйста, мы не против, вы езжайте, потом здесь, как только заняты были помещения, сразу выдвинуты были совершенно встречные требования Кауфманским госпиталем. Они сразу отказались, что будут они здесь занимать 6 месяцев, а будут располагаться на территории Лавры сколько хотим, столько будем, как прикажет ясновельможный пан гетьман. Всю обстановку должен отдать монастырь. Поставлять нефть и решать проблемы нефти – это проблемы монастыря. Они платить не смогут там заводы за остальное, потому что им выделяются очень маленькие средства со стороны правительства. И, конечно, никакого смотрителя со стороны Лавры ни в каком здании не будет. У нас достаточно своих людей. И в заключение хочу сказать, что я хочу вам показать перед вами письмо. Письмо. Представители
украинского войска, это лист начальника отряда штаба Гетмана Украины, начальника штаба, он еще в августе, как только въехал на территорию Лавры Кауфманский госпиталь, написал письмо не начальнику госпиталя, а непосредственно наместнику монастыря, чтобы взяли офицеров украинской армии на излечение, что даже платить будут за день перебывания по 4 рубля. На что резолюция со стороны Духовного собора была просьбу отклонить, так как лавские больницы переданы во временное пользование обществу Красного Креста с 21 августа. То есть Лавра потеряла полностью какое-либо влияние на эту территорию, на эти помещения. Ну а Кауфманский госпиталь размещался на территории Лавры и в 2020 году, несмотря на то, что менялась власть, госпиталь действовал. Но должна вам сказать, что изучив документы вашего архива, пришлось сделать вывод. Тобто документи архіву підтверджують, що не лише під час більшовицької влади у Києві, а й при Скоропадському гетьмані, а далі і при Симоні Петлюрі проводилася конфіскація майна Лаври, та лавські приміщення використовувались без згоди лавської адміністрації, кожної влади, що приходила до Києва. Але це тема вже наступної доповіді, тому що там дуже цікаві факти, також, що йдуть з документів вашого архіву. Дякую за увагу. Дякую за увагу. І на цьому я